Стук шаровой опоры за шанс. Происходит это потому, что попадает влага, происходит вымывание смазки, после чего шаровый палец начинает ржаветь, покрывается микропорами, которые в свою очередь разрушают пластиковую или фторопластовую втулку, которая находится в корпусе шаровой опоры, и вследствие чего появляется вот такой стук. Даже видно, вот какой шаровый палец ржавый. Если вот на камеру не особо видно, а даже вот видно, вот здесь вот видны микропоры, уже ржавчины, то есть прошел процесс разрушения шарового пальца. Так что так вот.